Для уникнення стоматологічних проблем ми відвідуємо лікаря, п'ємо вітаміни, зрештою чистимо зуби, але чи достатньо цього для здоров'я? Це програма День. Вітаю усіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Пробіотики це клас мікроорганізмів, що використовується з терапевтичною метою і є важливим лікувальним засобом в системі наторопатії. Сьогодні ви дізнаєтесь, як використовуються пробіотики в стоматології і які проблеми вони дозволяють вирішити. І детальніше про це запитаємо у Каріна Непоради, доктора медичних наук, професора завідуючої кафедри біохімії Української медичної стоматологічної академії. Доброго дня! Доброго дня. Давайте на початку допоможемо глядачам розібратися в, в термінах, власне, тому що ми зараз їх чуємо багато звідусіль Про пробіотики хочу запитати, що це таке і якби зокрема, що таке мультипробіотики. Пробиотики – это организмы, микроорганизмы нормальной симбиотической флоры человека, к которым относятся в основном лактобациллы, лактококи, пропионокислые бактерии. Эти микроорганизмы заселяют наши кониши, создают единую микробную физиологическую систему, в которой полость рта играет ключевую роль, потому что это открытый биотоп. Полость рта по населению микроорганизмами занимает второе место после толстого кишечника. І эта єдина фізіологічна пробиотическая система дуже важна в развитии організму, макроорганізму. Багато людей зараз дбають про здоров'я кишківника, зокрема і товстого в тому числі там приймають спеціальні препарати, щось таке. Але я гадаю, не багато хто здогадується, що дійсно ключову роль відіграє і порожнина рота. З чим це пов'язано, і що побудило спонукало особисто вас займатися дослідженнями в цій сфері. Мультипробиотики, вот, которые вопрос вы задали в самом начале, это многоштамные препараты, которые содержат большой спектр различного вида штаммов. И самое важное, что вот в мультипробиотиках, которые исследовали мы, и о которых будем сегодня с вами говорить, это живые культуры, симбиотной флоры. Почему важно, что, а что они живы? Симбиотная флора ⁇ это нормальная микрофлора, Для... которая заселяет наши экониши и должна быть около 9-90% от общего количества микрофлоры во всех эконишах. 1% мы оставляем на транзитную условно-патогенную или патогенную микрофлору. Так вот, взаимоотношения между микрофлорой нормальной и патогенной существуют. И очень важно, чтобы вот эта нормальная микрофлора, которая заселяет наши микробиоты, вот и полость рта как основную, потому что она открывает систему пищеварения. Очень важно, чтобы вот эти взаимоотношения были мутуалистические, то есть взаимовыгодны. Очень много стоматологических заболеваний, в развитии которых ключевую роль играет микробный фактор. Ребенок рождается со стерильной полостью рта. Первые часы, сутки идет активное заселение флоры. И очень важно в последующем, чтобы вот полость рта, как и все другие кониши нашего организма, были заселены нормальной симбиотной флорой с очень высоким потенциалом антагонистических взаимодействий, которые защитят нас от проникновения, скажем так, негативных микроорганизмов. Бачите, ми ж при вдиханні повітря ми ж не можемо захистити себе повноцінно від мікробів. Так само і з їжею ми їх теж вживаємо, правда? Ну від цього нікуди не, поди... не дінешся. Тому от, ну, від чого може залежати насправді здоров'я порожнини рота, мікрофлори порожнини рота, правда? І до яких стоматологічних в першу чергу проблем може привести, якщо не все так правильно, як має бути? Сибиотная флора, которая заселяет полость рта, она находится в двух состояниях. Вот пристеночная, препителиальная биопленка, которая выстилает все слизистые нашего, нашей системы, нашего макроорганизма. И плантоническая флора, которая диффундирует и находится в свободном состоянии, не связана с слизистыми оболочками. Так вот, целостность именно приепителиальной биопленки, целостность сохранения контакта нормальной микрофлоры в полости рта и создает вот этот самый важный первый барьер, который не дает возможность проникнуть в микроорганизм с патогенным потенциалом. Стоматологические заболевания такие, как хронически генерализованный пародонтит, кариес, стоматиты, хелиты. В этих всех нозологических единицах ключевой фактор, ведущий фактор, это микробный. И вот если нарушается сохранность целостности биопленки, Возникает дисбиотические изменения, когда соотношение нормальной микрофлоры в полости рта уменьшается, увеличивается патогенная микрофлора и возникает агрессия. І розвивається стоматологічні заболівання. Дивіться, природа достатньо мудра, правда, і ну, якби від початку мені здається, людина була так запрограмована, щоб не було в неї ну, якби, таких проблем. Від чого виникає порушення цього балансу? Від чого виникають проблеми в порожнині рота людини? Від чого це залежить? Значить, баланс, який створюється дуже індивідуальний між макроорганізмом і мікрофлорою, во-первых, генетично Він детермінуваний образом життя його питання. его привычками. Все факторы, которые я перечислила, вот в этом э -э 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 -с играют ключевую mm -hmm. роль. Поэтому дисбаланс любого из этих факторов и создает условия, что фл флора становится агрессивной и развивается. Змініння в пропорціональності тоді зможете зробити акценти? Ну я який має бути правильний спосіб життя, і в тому числі і спосіб е, живлення, спосіб ну якби те, що людина вживає в їжу, а для того щоб не виникало цих агресивних е, факторів, зрештою. Значит, вот на сегодняшний день очень активно многое э, используют, без этого не, не, не всегда можно обойтись, конечно же, антибактериальную терапию и антибиотикотерапию. Причем сейчас все занимаются самолечением, умеют это, это выполнять самостоятельно. И этим они привносят как раз вот изменения в то, что неконтролирована антибиотикотерапия приводит, или антибактериальная терапия приводит к гибели нормальной микрофлоры полости рта прежде всего. И поэтому развивается агрессия патогенной флоры. Вот, э, мы проводили очень много исследований по э, изучению влияния э, хронического генерализованного пародонтита на ткани пародонта, А для Украины после 50 лет 95% населения имеют хронический пародонтит, который приводит к потере зубов, к подвижности зубов, к э, атрофель альвеолярного отростка. Мы проводили многомасштабные исследования и экспериментальные на животных, и клинические, и пришли к выводу, что на сегодняшний день для лечения хронического генерализованного пародонтита после санации профессиональной гигиены полости рта, которую делает врач-стоматолог, очень и с профилактической, и с лечебной целью необходимо применение мультипробиотиков живых группы Симбитер. Почему именно данный мультипробиотик украинского производства? Потому что это, я подчеркиваю, живая флора, с достаточно высокой концентрацией, 10 в 12 колонии образующих единиц. И э, для э, реакцивации вот, леофилизированных неживых микроорганизмов, которые находятся в анабиозе, большинство пробиотических препаратов – это неживые микроорганизмы. Нужно Они заморожены, або засушены, как правильно сказать? Они в, введены в анабиотический э, свой период жизни. И э, реакцивация происходит в максимальных отделах толстого кишечника. поэтому Для лечения стоматологических заболеваний применять пробиотические препараты не живые, не целесообразно, совершенно. Данный мультипробиотик это живые культуры. Так вот, после профессиональной гигиены, которую делает врач-стоматолог, угу. мы рекомендуем способ введения лекарственного препарата для лучшего контакта с парадонтопатогенами. Это дентальвеолярные зубные капы. Они изготовляются в любом стоматологическом кабинете. И пациент обучается на ночь Он оставляет данный препарат мультипробіотик концентрированный ацидофильный, лучше в течение двадцяти днів. Ми отримуємо это... стойку ремісію хронічного генізону парадентіта без антибиотикотерапии, Я підчеркуваю а на інші стоматологічні проблеми, як це впливає? Ви от карії згадали. Закрыма. Конечно, потому что э, кариозная полость это тоже очаг э, инфекции, патогенной инфекции, которая э, при не, не, неэффективном э, начальном дисбиозе в полости рта и активно развивается. Если будет э, достаточно эффективно пробиотической микрофлоры в полости рта, она будет вытеснять патогенную флору и, э, соответственно, профилактировать такие стоматологические заболевания. Я хочу подчеркнуть, что профилактическая медицина вот на сегодняшний день у нас немножко отстает, а лечение стоматологических заболеваний с профилактической целью намного эффективнее. Если пациенты и дешевше, будут, правда? И дешевле. Если пациенты будут раз э, в, пол, в полгода проводить курс антибиотикотерапии или в індивідуальних дентальвіалярних капах, або одна порція на ночь в течение місяця раз в півгода у нього не будуть інтенсивно розвиватися стоматологічні заболівання. Каріне, скажіть, будь ласка, от ми сьогодні говорили більше з акцентом на стоматологічних проблемах, але ж порожнина рота це ворота, фактично в наш організм, До яких не стоматологічних проблем можуть призвести проблеми саме з порожниною рота, з мікрофлорою. Вы знаете, на сегодняшний день очень интенсивно изучается микробиом человека. И так, микробиом – это совокупность всех генов, микроорганизмов, которые заселяют наш организм. Угу. И на сегодняшний день он в 150 раз больше генома человека. И в Стэнфордском, например, университете проведены очень уникальные исследования, где происходит изучение, пока это экспериментальные методы, реконструирования микробиома. Геном человека поменять мы не можем, но микробиом поменять мы можем. Что значит реконструирование новых микроорганизмов, которые могут быть потом привнесены. Им вносятся позитивные э, свойства, которые будут характерны данной симбиотной флоре для профилактики определенных э, воспалительных заболеваний кишечника, например, болезни Крона. Э, Проведены исследования, например, очень интересный факт, что если взять микробиом человека с э, нормальной массой тела, донором реципиенту с тучным, тучным сожарением, с метаболическим синдромом привнести данные микроорганизмы, то в течение 6 месяцев индекс массы тела нормализуется, инсулинорезистентность нормализуется. То есть микробиом, который, микроорганизмы, которые населяют наш организм, они играют ключевую роль в очень многих. Мені не хочеться, стоматологічних. Мені хочеться сподіватися, що профілактична медицина посяде достойне місце і люди будуть до цього дослухатися. Можете ще раз наголосити, будь ласка, от, яким має бути курс, тобто що конкретно е, має зробити людина для того, щоб уникнути і стоматологічних, і не тільки проблем? Ну, во перше ми, ми говоримо о стоматологічних заболіваннях, це, е, пройти професіональну гігієну рта, це зробить тільки врач стоматолог. Приобрести мультипробиотик группы Симбитер, лучше ацидофильный концентрированный. Если есть действительно изменения более выражены в тканях парадонта, изготовить дентальвеолярную индивидуальную капу на верхнюю и нижнюю челюсть и в течение 30 дней на ночь накладывать под капу мультипробиотик Симбитер. И так делать два раза в год. Якісь протипоказання, тобто, ну, ви всім радите так робити, чи є якісь протипоказання? Протипоказань – ні. У нас лишається час на те, щоб все ж таки ви ще раз зробили акцент і розповіли, в чому ну, заслуга українських вчених і чим це ж вітчизняний препарат, чим він відрізняється від багатьох імпортних, яких нині багато в кожній аптеці. Значит, ну самые важные факторы, которые этот препарат ставят в лучшую позицию по отношению к другим пробиотическим препаратам. Первое- это живая микрофлора. Он сохраняется каким-то особым способом, правда? Да, если ну, есть, надо следить, конечно же, есть срок, срок годности, обязательно надо это учитывать. Значит, это мультипробиотический препарат, то есть здесь больше 24 штаммов пробиотической флоры, которая очень полезна и необходима человеку. Во-вторых, самая высокая концентрация, 10 в 12 колонии образующих единиц. И я еще хочу сказать, что это селектированные микроорганизмы. Наверное, для украинской нации это тоже очень важно. В научном мире есть подход, что микроорганизмы тоже обладают национальностью. Поэтому, применяя пробиотическую флору не украинского производства, украинцам, со своим образом жизни, со своим питанием, со своим микробиотом, со своей микробиотой, Може бути, неефективно. а це український отечественний препарат, підібраний навмисно для людини. Да. Для, для української людини. людини дякую за детальну розповідь. Нагадаю, нашою гостю була Керне Непорада, доктор медичних наук, професор. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися і до зустрічі.